Я вышел на Евромайдан, потому что в той стране, в которой мы жили при Януковиче, э, невозможно было не то, что заниматься бизнесом, невозможно было даже жить спокойно. И э, все-таки очень часто мы говорили о том, что страна нуждается в изменениях в изменениях системы власти. Э, выйдя на Майдан и увидев, что там у нас стоит оппозиция и претендует на то, что она голос народа, э, я понял, что я должен остаться на Майдане для того, чтобы попытаться консолидировать гражданское общество. Я думаю, что нам это удалось, я думаю, что общество зародилось у нас гражданское, и ну, нашими общими усилиями у нас будут некоторые изменения в стране все-таки в лучшую сторону, рано или поздно. К сожалению, сейчас в данный момент этого не происходит. я хочу жить в стране, в которой мой ребенок не будет знать ни фамилию президента, ни фамилию премьер-министра, ни фамилию министра. Я хочу, чтобы у нас управляли страной только профессионалы, без всяких квот, кумовей, сватов, сыновей и прочей дребедени, которые наполнены нашими органы власти в данный момент и постоянно просто грабят нашу страну по-прежнему, как и раньше.